нам нужно сделать таким образом, чтобы в нашем городе было интересно просто выйти. Ты не знаешь, что ты выйдешь на улицу и что тебя ждет. Ты выходишь, а там и это, и то, и то, и то. Я не знаю, что это может быть. Но надо чем-то заинтересовать человека, чтобы он выходил на улицу города, и это было для него экскурсия. Не просто здание, которое он может видеть и завтра, и послезавтра, и после послезавтра. А что происходит сейчас, если он это сейчас не увидит, то он это пропустит. И принимать в этом еще и участие он может то есть, чтобы был такой взаимоказатель. Ну, конечно же, это надо, я не знаю, каким образом, это, наверное, надо какие-то уколы делать людям, чтобы они были активнее, что-то придумывали, что-то делали. Потом... Это, да, обратиться на канал. <laughs> что каму, и, Потому что там, там, там большинство этих всех мероприятий делается на уголой инициативе. Они, ну, я не знаю, просто скучно им, и они что-то делают. И это классно, что ребятам скучно, и они пытаются себя развеселить. У нас же почему-то, ну, не сильно хотят веселиться, они хотят сами себя развлекать и других. Это, наверное, самая большая проблема, и что мы не хотим друг друга развеселить и что-то сделать. Для... Конечно же, в последнее время, в последнее время, намного лучше стало уже почти что каждый день у нас что-то происходит раньше такого не было но хотелось бы чтобы у нас не раз в день что-то происходило а 15 раз в день это происходило чтобы было на а